Всем привет! Сегодня хотела рассказать вам, какие лекарства используются для лечения влажного кашля. Начнем с определения влажного кашля. Влажный кашель– это кашель, при котором вы чувствуете комок в горле, который вы не можете откашлять. Для того, чтобы его откашлять, нужно его разжижить. Для этого используются как раз таки муколитические средства. Это могут быть таблетки амброксол, бромгексин, амбробена, кадалак нео. Все вышеперечисленные лекарственные средства бывают как детской дозировки, так и взрослой, кроме кадалака нео. Они все имеют химическую основу. Есть также таблетки на основе растений, такие как мукалтин на основе ЛТ и таблетки от кашля на основе термопсиса. Также есть сиропы от кашля, такие как амброксол, бромгексин, кадалак бронха, точно так же в виде сиропа. Рингалин, он используется как при сухом, так и при влажном кашле. Также пертусин, солодка, сироп алтея. Это растительная основа у сиропов. Также есть порошки. Всем известный АЦЦ. Это оригинальный препарат. Для взрослых используется дозировка 600 мг, одна таблетка раз в сутки. Для детей это дети 2-3 лет 200 мг. И чем больше возраст, тем дозировочка увеличивается. Также есть аналоги АЦЦ. Они побюджетнее будут по цене, такие как флумуцил, либо ацетилцистеин. У них разные торговые названия бывают. Но это самые основные лекарственные препараты для лечения влажного кашля.